Приветствую, приветствую, приветствую. Левон Улубабян. Опять к вам, дорогие друзья. 25 апреля, 9:39 утра в Нью-Йорке. Мне есть, как всегда, очень много чего вам сказать, дорогие армяне. Говоря вам то, что я думаю, я не хочу никого обижать. Я просто использую, как правило, своего рода статистический анализ оценки того, что происходит. Я делаю абсолютно свои выводы. Они не негативные и не положительные, они более-менее приближающиеся к реальности. Искусственно вызванные страдания нашего народа нам совершенно не нужны. Искусственно вызванные страдания замечательных представителей нашего народа вызывает вопрос, а для чего? Ответа на этот вопрос у вас нет, у меня есть, я знаю почему. Что мне делать? 69 лет, живу в Америке, не нахожусь в Армении. А если находился бы, они меня давно в тюрьму упекли, это понятное дело, так? С такими долго не разговаривают. Правду говорю. Так вот, вопрос у меня возник. Есть у нас совершенно замечательный человек. Совершенно замечательный человек, о котором мало кто что знает. А если кто-то что-то знает, так, ну так вот. Как говорится, шапка закидательства, да, вот. Этот человек войдет в историю армянского народа. Я пока не знаю, в роли кого, но личность он яркая, замечательная. И, безусловно, никакого сравнения с другими людьми, которых мы знаем, просто быть не может. Я не хочу вдаваться в детали. Помните, я вам говорил, что я в своей жизни не встречал ни одного еврея, ни одного русского, ни одного азербайджанца, ни одного турка, ни одного американца, не встречал, на которого бы я смотрел бы снизу вверх. Помните, я вам говорил об этом? А вот на этого человека я смотрю снизу вверх. Кто этот человек? Вот после этой передачи вам судить. Вы обратите внимание, кто этот человек и какая у него мученическая судьба и почему. Итак, я поворачиваю свою камеру. По всей видимости, надо как-то приблизить по максимальному, чтобы было бы легче видеть все это. И мы начинаем, друзья, мы начинаем. О проектах Рубена Варданяна по сохранению культурно-исторического духовного наследия, естественно, армян. Посмотрим, что у нас получится из этого. Итак, мы поехали. Իրեք 7-րդ դարվա վանքն է, որը շատ բան է տեսել։ Ինձ թվում է մեզ մի բան է, պատեր մի բան եմ երասում։ Որ դու ունես մեջդ հավատ, սեր, պատրաստություն քո հայրենիքին ծառայելու ժամանակը ընդհանրապես իրականությունը չի կարող հակահայացնել։ Վանքը անգները դա
սրբությունն է, դա մեր ազգային ամենակարևոր բաներից։ Դա մեր անցյալում դուկակված До слез его слова. ազգային ազգներն են, եւ դա օրսենալնային է։ Սուրբ Գևորգ տաճարի վերանորոգությունը դա վերանորոգությունն էր հայ հոգևոր մտքի, մշակութային ընկալման, մշակութային միջավայրի, պատմության արդարության։ Ռուբենը կանգնած էր Մոսկվայի եկեղեցական համալիրի կառուցման աստվածահաճո գործի ակունքներում, որովհետև գիտակցում եւ հավատում էր մեր եկեղեցու հոգեփրկչական ու միավորող ուժի առաքելությանը։ Նա որպես ազնվասիրտ բարեգործ իր բոլոր նախաձեռնություններում վկայել է իր մարդասիրությունը, որը ոչ այլ ինչ է, քան աստվածասիրություն ու հայրենասիրություն։ Տաթևը կարողացավ բավականին բան փոխել մարդկանց մեջ եւ ահագին աշխատանքներ կատարվել են Տաթևի վանքում, նման վերաբերմունքը, նման մոտեցումը վանքին, եկեղեցուն մարդկանց մեջ հավատ եւ հույս է արթնացրել դեպի եկեղեցի, դեպի վաղվա օրը։ Он великий человек, ребята. А вы об этом знаете, что он великий человек? Вы это понимаете? Ռուբենի մտածումը, որպեսզի արժեքային համակարգը, հոգևոր կյանքը վերակազմակերպի, նաև քարեղեն եկեղեցին ունենալու տեսքով։ Դա Դիլիջանում նոր եկեղեցու կառուցման հիմնադրությունն է, որը ընթացքի մեջ է մինչև այսօր Представляете? Մենք հասկանում ենք, որ հայկական աշխարհը շատ մեծ է։ Մենք ունենք Սինգապուրում, Երուսաղեմում, Վրաստանում, Պարսկաստանում Какая умница. հայկական մշակութային կենտրոններ, որոնք մեզ պետք է պահպանեն։ Եվ եթե մենք ուզում ենք, որ իրանք հարգեն մեր մշակույթը այնտեղ, մենք պիտի հարգենք մշակույթը այստեղ։ Какая он умница. Մեծ գործունեություն է։ Какое уважение мусульманской религии. Եվ մասնավորաբար կարող եմ նշել Просто այն красавчик. եկեղեցիների շարքը, որ ինքը միտված է վերանորոգել եւ դրա շրջանակներում նաեւ գտնվում էր նաեւ Պարսկական մզգիթը Շուշի, անգամ շրջափակման շրջանում, որ հացի հանապազորյա հացի մասն էինք մենք մտածում, բայց ինքը ուժ գտավ իր մեջ համախմբելու իր շուրջ հոգեվորականների հետ ոտքով անգամ այցելել Ստեփանակերտից Սուրբ Հակոբյան։ Մենք այս արմատներն ենք պաշտպանում։ Մենք չգիտենք մեզ Աստված ինչի է ընտրել, որ մենք այս արմատները եւ ստեղծել ենք եւ պաշտպանում ենք։ Какие слова, а? Քրիստոնյա ամբողջ աշխարհի համար։ Մենք պետք է փոխանցենք այս բանկը վերականգնած, որի մեջ ոչ միայն պատերն է վերականգնած, այլ ոգիներն է վերականգնած, հավատն է վերականգնած։ Вот так, друзья. Հավատ, սեր, պատրաստություն։ Это оттуда же идет. Сейчас я вам что-то другое дам.
Год назад я понимал, каким последствиям будет привести для меня лично, для моей семьи, но с другой стороны, есть вещь, когда ты, когда внутри себя решил, что тебе это важно, это делает тебя очень спокойным и сильным. Ты чувствуешь внутреннюю убежденность, что ты делаешь то, что ты считаешь правильным. Знаете, быть в мире самим собой самое важное. Быть в ситуации, когда тебе не стыдно посмотреть в глаза своему внуку и сказать: я сделал все, что мог, даже если у меня не получилось. И я хотя бы попытался, но я ничего не жалею об этом. Я провел один из лучших годов моей жизни с людьми, которых я очень уважаю и люблю. Год назад я понимал, каким последствиям может привести для меня лично, для моей семьи, но с другой стороны, есть вещь, когда ты, когда внутри себя решил, что тебе это важно, это делает тебя очень спокойным и сильным. Ты чувствуешь внутреннюю... Когда мы говорим «мужчина», делаешь то, что ты вот считаешь это и правильным. есть Знаете, мужчина. быть самим собой самое важное. Быть в ситуации, когда тебе не стыдно посмотреть в глаза своему внуку и сказать: я сделал все, что мог, даже если у меня не получилось. И я хотя бы попытался, но я ничего не жалею об этом. Я провел один из лучших годов моей жизни с людьми, которых я очень уважаю и люблю. Год назад я понимал, каким последствиям может привести для меня лично, для моей семьи, но с другой стороны, есть вещь, когда ты, когда внутри себя решил, что тебе это важно, это делает тебя очень спокойным и сильным. Ты чувствуешь внутреннюю убежденность, что ты делаешь то, что ты считаешь правильным. Знаете, быть в мире сами собой. Вот так. Возможно, чтобы вот в таких условиях было совместное существование двух наций, которые так долго вот находятся в таком кровопролитном состоянии. Вы хотите просто, чтобы все это были вырезаны, а потом вы ставили памятники и отмечали день геноцида очередного. Вы потом и писали бы диссертации, защищали бы свои докторские на эту тему. Ну, вам должно быть стыдно просто всем тем, кто сидит сейчас в разных кабинетах и считает, что это нормально, и то, что это большая политика, и там, видите ли, там, кто кого вы там выталкивает, да, вообще это просто настолько цинично. Возможно, чтобы вот в таких условиях сказать Николу Пашиняну, что он пришел во власть и стал руководителем не только Армении, но и ответственным гарантом за безопасность еще второго, да, непризнанного государства, которое было создано армянами, и за 32 года было сделано очень много для того, чтобы Арцах жил самостоятельной своей жизнью. И в этом смысле это катастрофическая ошибка, то, что он делает. Сейчас надо отказаться от этой теории, которую он выдвинул, объявить Отечественную войну и вместе защищать свою родину. Это выше всего. И я уверен, что тогда и союзники, и мир по-другому повернется к этой ситуации. А сейчас получается... Ну, гибнут 120 тысяч человек, ну пусть гибнут, мы там отдельно мы ничего не можем сделать, мы со стороны будем смотреть, как будут гибнуть 120 тысяч армян. Как вы будете спать после этого, господин Пашинян? Как вы будете спать, господин Артемьян и подобные КПшники, которые так цинично могут заявлять, что 120 тысяч человек это ни о чем. Мы не можем ставить по 33 миллиона. Да вы ставите по 33 миллиона и 10 миллионов, как сказать Николу Пашиняну, что он пришел во власть и стал руководителем не только Армении, но и ответственным гарантом за безопасность. Вот так. Արվեզ հարգելի հայրենակիցներ, ես ուզում եմ Ստեփանակերտից ձեզ եւ մեզ բոլորին շնորհավորեմ Հայաստանի անկախության օրը։ Եվ այսօր Ստեփանակերտից, որը գտնվում է շատ իրավիճակում, ուզում եմ մենակ մի բան ասեմ։ Հայրենիք ու պետությունը ստեղծում է շատ ծանր տարերով աշխատանքով եւ մենք պատասխանատու ենք եւ անցած սերունդների եւ ագասերունդների նկատմամբ պահպանենք մեր հայրենիքը, մեր պետությունը եւ մենք ունենք երկու պետություն։ Какие слова, а? Հայաստան եւ Արցախ։ Եվ ոչ մեկ դա մասին չպետք է յամ չնի մոռանալու։ Եվ իրանք իրար միանան մի օր։ Եվ դա է մեր նպատակը եղել լինելու է միշտ։ Եվ ոչ մեկ իրան չունի դավաճանելու այդ գաղափարը։ Արվեզ հարգելի հայրենակիցներ։ Не могу сказать добрый день, потому что у нас очень тяжелая ситуация. Началась военная операция стороны Азербайджана, полномасштабная военная операция против 120 тысяч жителей и 30 тысяч детей, беременных женщин, стариков. Слышите? Это вот
происходит стрельба. И я хочу сказать всем, что просто безнаказанность руководства Азербайджана поражает, то, что они могут себе позволить в день заседания ООН начать вот так просто уничтожение людей. До этого заблокировал 10 месяцев. Это возможно только потому, что они чувствуют свою безнаказанность. Я призываю весь мир вести санкции против Азербайджана. Армению призываю признать независимость Арцаха и право на самоопределение и стать рядом с нами на защиту нашей Родины. Не могу сказать добрый день, потому что... Какие мощные слова, правда, ребят? Մի տարի առաջ ես եկել եմ Արցախ։ Ասել եմ ես զինվորը, որ գարնելու է Արցախի ժողովրդի կողքը։ Անելու եմ ամեն ինչ, որ փրկեմ Արցախը։ Անելու եմ ամեն ինչ, ինչ որ կարամ, որ իմ ունակությունները, իմ հնարավորությունները, իմ կապերը, իմ բոլոր ուրիշ հնարավորությունները օգտագործեմ Արցախի անվտանգության զարգացման համար։ Եվ դա անում եմ։ Չկան կարող անում եմ, տենց եմ անում եմ։ Ես ոչ ուզեցել եմ պաշտոն, ոչ ուզում եմ պաշտոն։ Ես ասել եմ մի բան, մենք բոլորը պիտի հասկանանք, սա պաշտոնի մասին չի, սա հայրենիքի մասին է հարց։ Կամ դու հայրենիքը պաշտպանում ես, հայրենիքի համար պատրաստ ես քեզ զոհել ու քո կյանքը տալ, որտեղ հասկանում ես դա կարևոր է, կամ դու խոսում ես ու բլա ես անում, կենաց ես անում, կամ ուղղակի ձև ես անում։ Մի տարի առաջ ես եկել եմ Արցախ, ասել եմ ես զինվորը, որ գարնելու է։ Вот так. Շատ կարևոր է, որ մենք օգտագործում բարեր բանակցություն, ես միշտ ասել եմ, բանակցության մեջ կա երկու կողմ, Ադրբեջանը, Արցախը, ոչ մի ձև ոչ որպես կողմ չի ընդունում, ասում եմ անձեր պիտի գան, չբան խոսա։ Դա համար դա ոչ թե բանակցություն, այլ հանդիպումներ են։ Հանդիպումները կարող են լինել տարբեր ֆորմատներով, եթե հանդիպումները լինելու են հասարակական ինչ-որ գործիչներ, դա լինելու է պետական անձեր, դա լինելու են եւ ինչ մանդատ են ունենալ, ինչ իրավունքներ են, դա շատ կարևոր է հստակեցնել միջև այդ հանդիպումները լինեն։ Եվ այդ հանդիպումները հնարավոր պետք է քննարկել եւ կարող է, եթե մեր ռազմավարության մեջ դա ոտնեապես հնարավոր մի բան կարելի անել։ Շատ մյուս քայլն է, շատ բարի, գնացինք ինչ-որ բան քննարկեցին։ Մենք ունենք իրավիճակ, որ մի կողմը ամեն անգամ խախտում է բոլոր պայմանավորությունները։ Շատ կարևոր Եթե համերգներ են անում կամ 6 միլիոն դոլարով բերում են հայտնի երկիչին, այդ 6 միլիոն դոլարի եկած գումարները հետո ուղարկվեն Արցախի օգտան երեխաների, որոնք ստեչ ունեն էլեմենտար հաց ու էլեմենտար նիգերիական բաներ չեն կարող դրան դպրոցը։ Բայց համար պայքարը ոգու մեջ է, պայքարը հասկանալու մեջ է հեսա պատերազմը, պայքարը որ дու հասկանում ես եւ լրատվական, եւ հոգեբանական, եւ Вы понимаете, что и кто этот человек? Вы понимаете глубину этого человека? Շատ պարզ է, որ մենք դա չենք անում, պատերազմ չենք, որովհետեւ ղեկավարությունը առաջին Հայաստանի չի ուզում, որ հայ ժողովուրդը եւ Հայաստանը մեր դոստում հասկանա, որ սա հայնական պատերազմ է եւ 120,000 հոգի մարդ գտնվում են ցեղասպանության եզրին։ Եվ այդ կողմից դա բացատրել է նույն պրոպագանդան, եթե мы пожинаем плоды того, что непрофессионалы, пришедшие к власти, не только оказались не готовы к тем вызовам, которые очень серьезно возникли, но они даже не захотели учиться и быстро получить возможность помощи от тех людей, которые знали, умеют. Ребята, он очень деликатный, он очень осторожен. Он знает на самом деле, что поэтому происходит. Мы пожинаем плоды не только тяжелой геополитической ситуации. Он нашел эту формулу о том, что они не профессионалы, ведь дело же хуже обстоит. Но и пожинаем плоды вот этого. Хороший человек. Боится сказать то, что есть. Страшно. Есть угроза существования и страны, и тебя самого. Мы пожинаем плоды того. Он оставляет им выход из положения, понимаете? Не могу сказать добрый день, потому что у нас очень тяжелая ситуация. Началась военная операция стороны Азербайджана, полномасштабная военная операция против 120 тысяч жителей и 30 тысяч детей беременных. Вот так. Ну, это в каком-то смысле повторение.
Я хочу, чтобы вы послушали. You speak the key, but you must first learn the discipline. Unlock the energy within. Нам это надо, ваша energy within, а? Как вы, наверное, уже догадались, по представлению я армянин, и я хотел бы начать свое выступление именно с этой темы самоидентификации нас всех, людей, которые сегодня живут в 21 веке и находятся в очень интересное время. Интересное время с точки зрения перемен. Пожалуйста, поднимите руки те, кто закончили высшее учебное заведение в советское время. Есть в зале сидящие. Небольшая часть, но я хочу сказать, что мы с вами, как минимум, жили в 3 разных странах. Мы жили в стране под названием Советский Союз. Я родился в Советской Армении, вырос, закончил университет, закончил школу и приехал в Московский университет в 1985 году. После чего Советский Союз развалился. В 1991 году появилась новая Россия, которая проходила этап становления. И сейчас, вот уже последние несколько лет, я, продав свой бизнес, как человек мира, живу в самолете. И надо сказать, что эта жизнь, постоянно меняющаяся, становится обычной не только для меня, отдельного человека, но и для большого количества людей. Мы вдруг оказались в мире, который оказался очень маленьким, взаимосвязанным, взаимозависимым и абсолютно не готовым к тому, что какая-то часть ответственности за этот мир вдруг ушла с плеч огромного количества институтов, к которым мы привыкли, на плечи нас с вами. И об этом я хотел поговорить. Кто из вас верит, что 21 век – век человека, и человек – это самый главный капитал, главный актив? Супер, большинство. Я очень рад, я тоже с вами согласен. Но возникает вопрос, а что это значит для нас с вами, для каждого отдельного человека? Насколько важна наша самоидентификация, насколько важно наше понимание, кто мы и что мы можем сделать в этом мире? Раньше все было понятно. Начиналось все: семья, род, племя, община религиозная, государство. И во всех этих системах мы четко понимали, что есть некоторые коллективные правила, которые мы договорились или за нас решили, и по этим правилам мы должны жить. И в этой системе, при всей ее сложности, нам было проще, потому что мы, в принципе, должны были не нарушать те правила или те принципы, которые были приняты в той или иной системе координат. Неожиданно в 21 веке выяснилось, что вся эта система не работает. Не работает по разным причинам. В первую очередь потому, что человек стал главным активом. И человек, как сейчас называет Клаус Шваб, мы переходим от капитализма к талантизму. То есть человек стал главным активом, а это означает, он принимает решение, где он будет жить, что он будет делать, что ему можно, что ему нельзя. И тут выяснилось несколько очень серьезных вызовов перед нами. Первый вызов – это уровень нашей адаптивности к переменам. Выяснилось, что человек, по большому своему счету, не любит перемен и не хочет перемен. Для него адаптивность – это неестественное состояние, потому что мы хотели бы, чтобы все более-менее было предсказуемо и понятно. И поэтому постоянное нахождение в системе перемен приводит к большому стрессу. С этой точки зрения, технологические перемены, которые сейчас происходят в мире, влияют не только на технологии, но на наше с вами поведение, на нашу с вами жизнь. У кого из вас в соцсетях больше, чем 100 друзей? Можно поднять руки? Ну, слушайте, все. Ну, супер. А теперь я вам задам один простой вопрос. Есть такое понятие доверие. Доверие означает очень простую вещь. Я доверяю или не доверяю. Доверие – это бинарная система измерения вашего отношения к людям. Вот я хотел бы, чтобы вы сейчас подумали бы про себя и посчитали бы, какому количеству людей вы доверяете, то есть готовы отдать ключи от вашего дома, или
признаться в самых сокровенных вещах. А у кого больше, чем 10 человек посчиталось? Поднимите руку, 10 человек и больше. Окей. У кого между 5 и 10? Я хочу сказать, есть некоторый дисбаланс между тем, что у вас есть огромное количество, у нас у всех есть огромное количество друзей в социальных сетях, а количество людей, которым мы доверяем, измеряется 3, 5, 7 людьми. Если я задам более сложный вопрос, а какому количеству институтов вы доверяете? Институт — это значит государство, больница, церковь, международные суды. А у кого 5 и больше, даже минут 10, 5 и больше институтов, которым вы доверяете? Ну, 1, 2 руки, я просто не вижу там наверху. Ну, в общем, даже нету 5%. 3 института, которым вы доверяете, ну, еще там столько же. То есть мы живем в уникальное время. То есть, с одной стороны, мы получили возможность и доступ к огромному объему информации, к огромному количеству контактов. Мы можем передвигаться по всему миру. Осталась только Северная Корея, последнее белое пятно на карте мира, да? И, в принципе, мы можем в любую точку долететь и за 80 часов облететь весь земной шар, пообщаться с людьми с разной национальности, иметь контакт совершенно с разными институтами, и при этом мы практически никому не доверяем. А я уже не говорю по поводу институтов, мы не верим никому. Я должен сказать, что мы не одиночки, мы здесь совершенно типичные. Последние исследования, которые были проведены компанией международной Эдельман, показало, что на сегодняшний день мы живем в мире с наименьшим индексом доверия за всю последние 20 лет. Доверие не только к государствам, не только к бизнесу, не только к медиа, но даже к благотворительным организациям. Что означает, что в условиях сегодняшнего мира, с одной стороны, мы получили доступ к огромному количеству информации и вроде бы должны чувствовать себя более комфортно. А с другой стороны, мы все больше и больше чувствуем неуверенность, недоверие по отношению к тому, что будет завтра, что происходит вокруг нас. И поэтому один из наших ключевых вызовов сегодня, стоящий перед нами, это вызов того, а что будет завтра с нами, какое место в обществе я буду занимать, и кто за меня принимает это решение. И это второй вызов. Первый — адаптивность, второй вызов — кто берет ответственность принять решение за мою дальнейшую судьбу. Раньше все было понятно. Семья, патриарх семьи говорил: ты пойдешь учиться на сталевара. Я был сталеваром, мой дед был сталеваром, ты будешь сталеваром. Или государство определяло определенным образом дальнейшую карьеру. Или за кого будет замуж дочка, решалось на семейном совете и абсолютно не обсуждалось желание девушки, любит она этого парня или нет. Сейчас у нас есть возможность это решение принимать самим. Это фантастика. И вдруг выясняется феноменально, что мы к этому не готовы. Мы боимся принимать решения. Мы бежим от права выбора, от права принятия решения. И в этом смысле мы живем в 21 веке, дающий нам бесконечное количество возможностей с огромными страхами. И это третий вызов, который стоит перед нами. Это вызов, связанный с тем, что мы все время должны выходить из зоны комфорта. Как я говорил, мы не любим изменений, мы не любим перемен. И вдруг в 21 веке выяснилось, что у нас постоянные перемены. У кого дома был видеомагнитофон? Поднимите руки. Ну, а у кого он еще до сих пор остался? Кто им пользуется? Да? Мы живем не только технологические изменения. Я хочу сказать, изменения, происходящие вокруг нас, происходят с такой скоростью, что мы даже не замечаем эти изменения. Нам кажется, что просто это даже этого и не было. Так вот, выход из зоны комфорта – это одна из ключевых проблем, которую на сегодня сталкивается большинство из нас, потому что неопределенность приводит к тому, что ты чувствуешь дискомфорт. В связи с этим возникает жесткое движение изоляции и жесткое желание очистить круг и уменьшить его до минимума того общения, которое позволяет тебе чувствовать комфортно. В связи с этим возникают идеи построить стены, мексиканские или любые другие. Возникает желание не пускать мигрантов, не пускать еще кого-то, потому что страшно и непонятно, что будет завтра. То есть у нас на сегодня, с одной стороны, открылись фантастические возможности, и мы получили преимущества, которые не имели никогда. Когда человек, наконец, ни деньги, ни земля, не то, что было изначально как бы не подвластно нам, вдруг стало менее важным, чем мы сами. Те люди, которые сегодня каждый день принимают решения, живут, работают и общаются друг с другом.
И вот эта неготовность человека стать во главе. Я хотел что-то добавить. Вы представляете такого человека, как он, в Ереване, рядом вот с этими всеми, которые там находятся. А, ребят, вы представляете, что они шарахаются от него, как черт от ладана. Центра общества, мне кажется, один из ключевых вызовов. Они вообще, вы представляете, вот почему он сегодня сидит там, где он сидит. Они его все туда отправили. Они его боятся, страшно. И у нас есть здесь несколько вариантов. Первый вариант – страшно, замыкаемся, создаем собственный новый замок, мыльный пузырь, пытаемся в нем спрятаться. Второй вариант – мы говорим, за нас все решат, мы тут ни при чем, что мы можем сделать, мы люди маленькие. И не знаю, что человек главный актив, это ко мне не имеет отношения. Это имеет отношение абстрактно к человеку. Но конкретно к Иванову, Петрову или Варданяну это не имеет отношения. Это не про меня. Я не главный актив. Актив другой кто-то. И третий вариант, ты говоришь, нет, несмотря на то, что я не являюсь Билл Гейтсом и Папой Римским и не обладаю возможностью влиять на весь мир, даже несмотря на то, что я являюсь небольшим все членом общества и в данной ситуации не обладаю огромными возможностями влиять на это, я активный член этого общества. Я влияю своими действиями, я своими решениями, своей жизненной позицией оказываю влияние на то, что происходит вокруг меня. И вот три модели, их не так много, на самом деле. Выбор между этими моделями достаточно ограничен. И здесь возникает вопрос, тот, который я начал. Насколько важна твоя собственная самоидентификация? Кто ты? С точки зрения, вот если спросить, кто ты, это папа, сын, инженер, россиянин, армянин, то есть национальность, принадлежность к государству, принадлежность к определенной семье. Какие характеристики являются теми, которые определяют нас как личность? Мне кажется, мы живем в мире, в котором это становится не менее важным, не с точки зрения национализма и нелюбви к другим нациям, а наоборот, именно потому, что нас стало 7 миллиардов, каждый из нас, потерявшись в огромном океане, становится перед вопросом, а кто я есть на самом деле, что я могу сделать, как я могу сохранить себя и в этом океане, тем не менее, получать удовольствие и пользоваться максимально этими благами и влиять на то, чтобы этот мир стал лучше. И вот на этом я остановлю речь нашего замечательного Рубена Вартаняна. Передача называлась «Локальное мышление. Новая операционная система». Вы слышали последние его слова, правда? King Quality is Long Island's leader in roofing, siding, and windows for over 30 years. Visit kingquality.com to schedule an appointment. Royal treatment for you and your home. King Quality, King Quality. I think this conflict and the war and the pandemic crisis push us in a corner to make blind choice. Are you in or you out? And I believe, by the way, the people who's in the room is confirming what I believe is right, but many of us will be not thinking about to make the choice, made their own choice to come here to help Armenia and Armenian nation because of the crisis. 60% of people are indifferent. I would say if you're looking at the survey, we just finished a new survey about what's happening in Armenia, 70% is okay about the situation today. Can you imagine 70% people feeling okay about how the situation is? That's why we don't see the emergency or urgency of the situation. And 30% people more or less give up. And they said, we want to leave, we're not here, we want to give, don't believe future for Armenia, we don't believe. But what history confirmed many, many times, and including our cases, when we started Tatev Monastery renovation project and we started Tatev cable car building, it was less than 1% people inside of our team who believed we can achieve something. And I remember that it was not McKinsey, other consultants company, made the research about how many clients will come and will use the Tatev ropeway. And they told us, okay, now it's 4,000 tourists, it will be 5 times more, it will be 20,000, it will never cover your expenses. And when we got 150,000 people came to use the Tatev cable car, everybody was shocked. I can see
small but very critical group of people who said, you know what, we'll not give up. We'll not give up and we'll fight. And by the way, I want to say, with all my respect to McKinsey work what they've done, I don't buy 10% growth, it's not enough. It's too small. We can grow 15% and more, I believe, heavily, because we're so small and so low base started. So our ambitions and our angerness about what has happened with us, I think giving us chance to make the changes much more dramatic and much better. But it will be small group of people. And to fight against indifference, to fight against this behavior that you give up and you don't want anything. And by the way, we just need to realize, when you're getting $2 billion in Armenia by assistance from the families, it's a welfare system. With people living here, 7% happy, it's a welfare. It's a welfare where people don't want to do anything because they're getting their money without doing anything. So we need to change the system, we need to change attitude, but it needs to start from small group of crazy people who decide for some reasons to give way time, dedicated time to changes. It's only, I believe, can be done. Я, к сожалению, пропустил этот момент, и, понимаете, было немножко поздно вам переводить, вот. Да и не хотелось прерывать этого замечательного человека, вот. Просто не хотелось прерывать его речь. Вот тут написано получение премии «Аврора» на церемонии в Венеции. Вот. Я буду переводить. Итак. Now we're delighted and honored to turn the floor over to my friend, Aurora co-founder, social entrepreneur, and philanthropist, Ruben Vardanyan. A dedicated impact investor, Ruben is best known for his numerous and large-scale social development programs in Armenia and globally. He is a man who embodies gratitude in action. God bless you, Ruben. Thank you, David. Thank you, Daniel. It's so emotional, so difficult to speak, and I hope you will forgive me, but I want to speak in Armenian. And not because I don't speak English, but I want the same message to entire our nation. Вы знаете, will watch this. Я пропустил что-то, и у меня не получается. We have a tough year last year for Armenians. It was a lot of loss of the young people who died during the war, from both sides, by the way, not only from Armenian side, and it was horrible for all of us. And I think it's very symbolic we're today here in a place where really we can be proud being Armenian around the world, giving something to the world, but also trying to keep our identity, trying to keep who we are. Ես ուզում եմ ասեմ, որ չնայած շատ մեծ դժվարություններ որ մենք ապրում ենք, մեր ապագան կա, եթե մենք իսկապես կարողանում ենք անել տենց, որ այդ ապագան փայլուն ալնելու ոչ թե ինչ-որ մեկի օգնությամբ, ոչ թե ինչ-որ մեկի աջակցությամբ, այլ մեր կամքով։ Ես վստահ եմ, որ այսօրվա շատ կարևոր ինձ թվում է բոլորի համար միջոցառումը ցույց է տալիս մեր ուժը, որ չնայած այն ցավը մենք ապրել ենք 100 տարի առաջ, կամ այն ցավը որ մենք ապրում ենք հիմա, մենք կարանք հաղթարենք մենակ մենք ինքներս անելով այն քայլերը, որ պիտի անի մարդ, որ հավատում է իրան, հավատում է իր ազգին, հավատում է իր եկեղեցուն։ Առանց դրա ոչ մի բան չի ստացվի, առանց հավատքի, առանց հույսի եւ առանց ինչպես սերի ոչ մի բան չի ստացվի։ Ինձ թվում է ամենակարևորը, որ մենք տեսնում ենք այսօր պատմությունները տարբեր մարդկանց, որոնք եկել են տարբեր երկրներից, որ աշխարհում շատ արդար բաներ է կատարվում։ Մենք չենք հավատում շատ բաներին։ Մենք կորցրել ենք հավատքը եւ դա մեզ շատ է թույլատրում։ Համագործակցության շատ մեծ խնդիր կա, որտեղ հայերը տարբեր աշխարհի տեղերում մի կողմից վարդ են եւ ուժեղ, որ այստեղում Գաբրիել Այվազովսկու աղբերը ստեղծել է դες բաներ եւ բայրոնը հայերենա սովորել, բայց մյուս կողմից մենք այդ ամեն ինչը թողում ենք, որտեղ մենք չունենք այն ուժը, որ հիշելով անցյալը
նայենք ապագային ուրիշ ձև, ոչ թե նայենք եւ հույս ունենք ինչ մեկը մեր համար բան կանի, բայց ապագան մենք կառուցենք եւ մենք տեր ենք մեր ապագայի։ Եվ ապագան կա մենակ այն ժամանակ, երբ որ դու պատասխանատու ես քո ապագայի համար։ Ինձ թվում է աշխարհը այս վերջին 2 տարում տեսավ շատ ահավոր ճգնաժամ, ոչ թե որտեղ ինչքան մարդ մահացավ, բայց ինչքան արագ ամեն ինչը փոխվեց եւ ինչքան արագ մենք հասկանանք, որ մենք մենակ ենք մնացել մեկս իր տանը մնալով եւ առանց իր հետ միանալու, առանց իր հետ հանգելու, առանց իր սիրելու, առանց իր հետ փորձելու ինչ-որ բան փոխել, ոչ մի բան չի ստացվելու։ Ես վստահ եմ, որ մենք որպես հայաց կարող ենք օրինակ այդ համագործակցության ոճը մտցնելով աշխարհի մեջ եւ այս կղզին, որը վրա կառուցվել է վանք 300 տարի առաջ, օրինակ է, որ մենք կարողանում ենք պահպանենք մեր ինքնությունը, մեր հայ արժեքները եւ աշխարհի մեջ ընկելով դառնալով աշխարհի մի մաս։ Դա ինձ թվում է մեր ուժն է, որ մենք պետք է օգտագործենք եւ շարունակենք այդ ճանապարհը չնայած շատ դժվարությունների։ Ես վստահ եմ, որ այսօրվա այս միջոցառումը մեզ ավելի ուժ կտա գնալ առաջ, չնայած բոլոր ծանր իրադարձություններից։ Եվ ես վստահ եմ, որ մեր ապագան փայլուն է լինելու։ Եվ ես ուզում եմ շնորհակալություն ասեմ ձեր բոլորին աջակցության համար, որտեղ մենք այդ միասին ենք ամիջարել։ I want to say thank you for all of you for support, for trust, and for all we're doing together. I believe our bright future, I believe the future of the world only will be if we can come together. We really will pass all the difficulties only we trust, we love, and we go collegially. Thank you. Совершенно гениальный мужик. Умничка. Այն է եղել, որպեսզի կարողանանք այդ համայնքներում խմբակներ բացել եւ փորձենք նաեւ ընդգրկել մյուս շրջանները, որտեղ այսպես ասած երեխաների զրկված են որևէ մարզասերերով զբաղվելը։ Thank you. Now, Mr. Vartanyan, many in our Hard Talk audience will not know very much about Nagorno-Karabakh, but suffice to say, you are the state minister in a tiny territory of some 120,000 people, and right now you have an urgent crisis because your land route out to Armenia is currently blockaded. What is the situation for the people living in your territory today? First of all, I want to say thank you for doing this interview. It's very important for the world knowing what's happening in a locked out territory where there's 120,000 people living in thousands of years. And last 35 years was fighting their own independence. And 38 days in December 12th, Azerbaijan named eco-activists blocked the road. And with the support of the Azerbaijani state, now they control the road and we don't get anything except from Red Cross and Russian peacekeepers. And we have 30,000 kids. It's a winter, no electricity, limited electricity, no gas basically now. And no food and medicaments and gasoline without help of Red Cross and... Мой компьютер со мной играет какие-то игры, дорогие друзья. Я же не очень хорошо в этом разбираюсь, но я даже выключить его по какой-то причине не в состоянии. Ну ладно, бог с ним. Бог с ним, с компьютером, со всеми этими делами. Я вам не случайно показал фрагменты из существования жизни нашего замечательного человека, нашего лидера Рубена Вартаняна. Может быть, у вас останется что-то. Может, у вас что-то останется, какая-то память о том, что из себя представляет этот человек, и может оно вам даст идею, почему он находится в том положении, в котором находится сейчас. Вы, как видите, человек ничем, кроме
добрых дел и просветительства не занимался, имел ли право Рубен Варданян думать о защите Арцаха? Конечно, имел право. И я думаю о защите Арцаха. А почему нет? Если вашему дому угрожает, что вы не имеете права его защищать, конечно, вы обязаны его защищать, не право. Поэтому вот эта часть его активности, о которой мне пока неизвестно, никого, кроме нас, армян, не касается. И когда вот я живу в доме, кто-то приходит в дом, ну, у меня вот в доме оружие есть, так? Вот он придет, вот я скажу, уйди с моей проперти, выйди, а он не уйдет. Я скажу, я тебя предупреждаю. И если он не уйдет, я его застрелю. Слышите? Значит, в Америке, если к вам кто-то пришел на вашу территорию и не слушается вас, и вы себя защитили, у вас на это есть право. А видите, в Арцахе или в Армении у нас якобы права такого нет. Кто это сказал? Вы знаете, кто это говорит. Но это та часть, которую я в этом видео не поднимал. Я сейчас буду заканчивать. Я хочу, чтобы посмотрели мы вот эти небольшие отрывки информации об этом великом человеке и задавали себе вопрос, как такого человека, кандидата в лауреаты Нобелевской премии, потенциального руководителя армянского народа, а вы знаете, что ему альтернативы просто нет. Правда? Вот посмотрите на него. Вы сравните его с кем-нибудь, кого вы знаете там этих. Ой, боже мой. Так что вот такие дела. Такие дела. Пишите комментарии. Печально все это. Вы знаете, я хотел бы вам что-то сказать. Это мои личные наблюдения. В отрыве от армянства, в отрыве от того, что я армянин и так далее. Я все время себе задаю вопрос. Это уже не касается нашего Рубена Варданяна. Мысль. Откуда берется мысль? Не как она работает на биохимическом уровне, там, нейроны и так далее, электролиты в мозгу. Откуда берется мысль? Особенно новая мысль, откуда она идет. Значит, вы на этот вопрос ответить не сможете, на этот вопрос никто не может ответить. На него, возможно, есть ответы, но они вам покажутся какими-то странными, эти ответы. Скажете, что ненормально, что ли? Что там ты вообще ты? Понимаете, да? Вы же знаете, о чем я сейчас говорю. Вы же знаете, существует массовое такое, примитивное понимание вещей. Так вот, вы не знаете, откуда берутся мысли. Я обратил внимание на интересную вещь, что мои мысли, мои интенсивные мысли, формируют мою реальность и мое будущее. Мое интенсивное внимание к реальности и к будущему формирует это. Могу ли я утверждать, что человеческие мысли формируют реальность? Вам решать. Но моя реальность формируется в очень большой степени моими мыслями и будущее. И единственное, что здесь надо добавить, что мысли мои никогда не носят потребительского характера. То есть они бескорыстные в большей своей части. То есть не тенденция обмануть, закрутить, а тенденция дать, а потом немножечко взять себе. Произвести больше в среду, отдать больше, а потом немножечко взять себе. Это я, это так, как я живу, и похоже, что мои мысли формируют мою реальность и мое будущее. Я вот разговариваю с нашими армянами,
И все, что я от наших армян слышу, стоны. Бесконечные стоны. Вот, что будет дальше, как будет. Посмотри, какой плохой Пашинян, какой хороший Путин, какой плохой Байден. Потом наоборот, какой хороший Байден, какой плохой Путин, какой хороший тот-то, а вот этот Алиев, вот это... Ребят, это правда. Вы не кажется, что нас заклинило на жалобах, на чувстве неуверенности в будущем? Это ваши мысли, которые формируют вашу реальность и ваше будущее. Очнитесь. Неужели у вас ничего в жизни нет лучшего, чем дрожать, бояться, обсуждать плохих лидеров и так далее, вместо того, чтобы делом заниматься? А вы делом не хотите заниматься, вы хотите переживать, находиться в депрессии. Вам это надо для чего? Для чего вам это надо? Вам что, больше делать нечего? Ну, еще раз. Армянская семья. Отец, мать, дети, бабушка, дедушка. В перспективном плане. Что самое главное для армянской семьи? В перспективном плане. Я считаю, что это благополучие детей. А можете ли вы, вот вы, те, кто живут в этой России и в других местах, обеспечить благополучие своих детей и знать, что все будет хорошо? Только не врите, вы не можете этого обеспечить и знать, что будет хорошо. Не врите, не лгите ни себе, ни им. Что делать? Каждой семье это отдельно решать. Рекомендаций не может быть. Спасать детей, спасать наш генофонд. Делать что-то вроде того, что сделали люди в Арцахе, спася 30 тысяч детей. И еще раз повторяю, я вам не предлагаю уезжать из Армении или России, из Америки, Грузии, Ирана и всех остальных стран мира. Я вам предлагаю прекратить конючить, обсуждать, какой плохой или хороший там этот Пашинян, Путин, Байден, там вся эта команда неизвестного для нас человеческого происхождения. Вы ничего о них не знаете. Ничего не знаете. Это загадка, это мистерия. И думать о своих детях. А вы думаете о них? Да, ты что ли, вот ты нам будешь говорить? Да, я вам буду говорить. Я не думаю, что вы понимаете, что сохранение детей наших и их благополучия представляет наиболее важную задачу вашей жизни. Что делать? Вам решать. Вы хотите сказать, что мы в безвыходном положении? Слушайте, мы в этом безвыходном положении находимся, ну, минимум там 700-800 лет, там, 1000 лет. Хватит уже, хватит конючить. Надоело. Мне надоело вас слышать. Все, я на этом заканчиваю этот великий разговор. Пишите и скажите мне, что я не прав. Надоело, слышите? Неужели среди нас нет мужиков? Что происходит?